Привет, сердечко. Куда ты? Да. Она началась пару минут назад. Я не знаю, почему. Давай. Ярко-красный. О, нет, а я как раз хотела посадить их в своем саду. Ладно, я попробую. Цветов. Ой, это же икотные цветы. Да, моя рука. Сердечко, надо было перестать чесаться, когда ты меня попросила об этом. Я во всем виновата. Нет, художница, это... Нет, закончилось. И поблизости нет. И как же вы это? Что ты мне сказала? Теперь я буду этого ждать. Интересно, что там сердечко задумала? Лучше. О, нет.